настаиваю на том, чтобы Россия сегодня сказала, вернее, международное сообщество, которое туда входит, и Международный уголовный суд, Совет Европы, Европейский парламент, Европейский союз, Организация Объединенных Наций. Вот эти все международные организации должны сказать правду. Совершает Россия преступления или нет? Совершила она их ранее против чеченского народа, против народа Грузии, против Украины, но, естественно, в Сирии. Если эти преступления должны быть наказаны, любое преступление по нормам международного права, любые преступления должны быть наказаны. И сегодня Международный уголовный суд не может сказать, что мы не имеем механизма наказания. Это, если они так говорят, они говорят о том, что они абсолютно бессильны. Мы не признаем это и не признаем никогда. Мы будем настаивать на правде, на верховенстве закона и права. И сегодняшний митинг – это только начало. Я заявляю, что и дальше мы будем бороться правовыми действиями против бесправия, беззакония, против безнаказанности за преступления, особенно России. И призываю всех сегодня, если, когда мы разойдемся, не ложиться спокойно спать, а подумать, как мы должны дальше действовать, какими методами мы должны добиваться своей свободы. У нас погибло огромное количество людей, достойных сынов и дочерей. У нас несколько президентов были убиты подлейшим образом, в том числе наш первый президент Джохар Дудаев. Я начал эту акцию именно 21 апреля для того, чтобы показать всем, показать международному уголовному суду, что то, что творит Россия сегодня в мире, показывая как бы свое величие над мировым сообществом, показывая всему миру, что вот мы все это делаем, и никто с нами ничего сделать не может. Если мы с этим смиримся, Международный уголовный суд смирится, который является одним в мире, который имеет полномочия остановить президента, так называемого президента Путина и его последователей, если они не в состоянии остановить это бесправие, беззаконие, вот то зло, которое творит эта хунта, то это все пойдет далеко. Многие, очень многие люди погибнут. Поэтому я призываю всех, не спите спокойно. Ни в коем случае не проливайте кровь. Человеческая кровь – это самое дорогое в этом мире. Умирают сегодня украинские дети. Не будьте спокойными, не будьте равнодушными. Не позволяйте им убивать украинских детей. Не позволяйте российским преступникам творить то зло, которое они творят, начиная с начала войны 1994 года против чеченского народа и продолжают сегодня другими методами. Сегодня в нашей республике, нашей родине, нашей стране умирает огромное количество чеченцев, совершенно невиновных ни в чем. Их убивают очень другими способами, тайно. И никто об этом ничего не говорит. Все мировое сообщество замалчивает чеченский вопрос. Почему международное сообщество молчит, когда десятки тысяч защитников чеченской родины сегодня
сидят в тюрьмах, и их охраняют бывшие российские боевики, российские преступники, которые сегодня в сторожах сидят и убивают, и мучают, издеваются над достойными чеченцами. Мы не должны оставаться равнодушными. Я обещал говорить коротко, поэтому я на этом заканчиваю. Опять прошу всех, не оставайтесь равнодушными. Мы сегодня не заканчиваем это мероприятие, мы не заканчиваем митинг. Я приеду сюда один, буду в одиночестве стоять здесь и требовать от них. Но ваша поддержка мне нужна. Поддержите, потому что вы поддержите все мировое сообщество, а сегодня особенно Украину. Да здравствует Украина! Да здравствует украинский народ, геройский народ! Слава Украине! Героям слава! Героям слава! Спасибо всем за внимание. Извините. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Лерми Ижри-Вижри, уважаемые гости, наши ведущие, скиперы. Свое выступление на русском языке я скажу пару слов на родном чеченском языке. Лерми Ижри-Вижри на Уасти. ويطال لاشتينا مزاحة ويصعب كيتا بعض وشنوي والمخار شوزو بريتول شراحة وقت международный уголовный суды ويشوديلا искду وقو مسيت إسقاطي قديق دوي سايت مسكياسين دولي иск донат أقيتعني يشوديلا نيستيلر правительство организация Кюглгуа мир и права человека ушел с этими цены. Такша и чудел доловая и доуду и сакай касти электрона из каде قديقة دولش شحال زام نشكادين داوي منوخش ماركالات دولا и خارцو يقزل رسي بوشات عيدل كيغل هواشي تاك يوتر تيمن اسكر شحال بولش تاك اشتي تار ليلين والخارцو يقزلش Ярсиматаж преступление, что царадона, еще астия, дунья ну адол, что лил, что закон цаня. وين بخير اسخينا عوي تشلو تشخينا حق بخير ويك حايلدر اشتر سيغلا عوي شي نسلور داتشون هون دالشي شو حالا وين دويش توت شاي رسي بوتشالكو ودينير دحر دا هر سود قول تشخينا حق شاش ديق شنو بو الا يقبه كان بري شنو دوقانيا اللي شاي عال شو شاش قالم ديردول هما تأتينا هاري ويكوكي ورداتس داقة ويوقو تدوحر دا ديق شتولشي داتس دولا ويوقع رجوبي وزوردو دنيا نيقور بقونش سان الا دوحر شاش يقور دادول الا سار يوتيها مسيت شو ديل شو تيها يو نقطي شواب يوتش قيز قوان شينا كوكا تاين دول إذا دادوق شاش الا جيوبلير بول دقاها اشتار بان قواتير سار إذا وين مسانا دويشتو لكن تان ليرشتينها ويبوغشت كودو حال خدين ويبمعبيته ويبوتشال قيد لو تاق ويشت ويا بقونشلر يشكول تاц организации وينا وش ده يحيق وشتش تاق دينيا دياسيعة يول تاц организации بقوشلر ير نقع ويتوغش والموح تارة اشتحال وي بيستخلش تارة الليل دور دونا هر تسا هر وينوخش دولشتول هما اشتا مثلا هر اقارت لا تسا هر دوق استا دير دات ويتعب بقويوش هم دو الليل واشتك بوش اشتاц خبر در ويك موسوا وحد يتوشتك اما اتسايد من شي قميلة ما يلا دونا صعب بقويوش صنيق شتوش تا هما دات الدنيا انتيا
تعمدت وين دالي وتسويس ويش ويدوشتك ودنيا اللي قربون شوي دونا إنيقش موت إذا ديز مو ليلو ديز إيش وين دويزوش دو تاخذت يعطين بلغش دولش دو ويا دال ملاحي أستور دولش دو أما شيء تعزامي وشو مدات وي صوبر ثاني هيتسلز حدا يحكم دو وي بقوا يحو إنه صوبر سلوي دنيا نقرب وانشلر ياش هينسا هو دنيا نهر تانليش هنا هو أوكرانيا خيل بولار بعد أبول بليت أم توام بعندول شدونا إيش شيء كورك الهر توام قاتشي هينسا قانا مسانا قوش دور ديك دونا وي دوش تكودو وي بعني كودو وي مش قويق شخيلة تاتسون ديلا هينسا وين مخا أرى أوكري هو دنيا يقر باتشال كيغل خوي اوغري شاش بوبوش بيرش امريكا كيغل خوي دعدول بيل اخ انجلي كيغل خوي خبرش مسارة دون كي يقي باتشالش شي يول تي يوكش استيج يسودي قايق ويشو يحوال ويشو يقيلي واخا ويشو باتشال كيغل خوي سنة يقارس وليل واش يقزل شليل واش بولا بوليتكس اما اسكرش حالا بولش بول ناخاله İşte belirli adolin. Ağa Ukrayna poçalqı vekil şikara ter aydıl kügül başkara iki yılçı tastir hayatı sıtya belirli adol deldu. Sondayla vay boşluk vay bitten bol muahitsels izint eren khirboti khawen dona ta har tiqachshon wejri dona yجري har vay zam doy vay la duanek وي حاجك دون وي صوبرز حدا يحكم دول وين ما خير وي دوح اللير بريزيدنت جوور دودا استون دا غازو تاويلز دون سو اول شلرتو انا تون دشنيش وين ما سنه دويز شين صغار دال دويتش نقش تايور يو ازام ال دوي اس اوكراين ثاني دو خيرتو تاخذو انا اس راسي بوتشالقي بوكا كبير بوكا نور بوال دون انت زام تقاش وان غوش نقر هور ديميل دولو يال تاجيجر ديال دعدويتش مقر بوالدو أنا تاخ إن شاء الله ويتعاشي كويات إدين بيساع ترشاش شلك بوشي حالا بولش شين تعد بوهم أما بيتنا بو بيسنشة كالار بولغيرش أما تونخا إنس غلقر دولش تر داس دونا إتسان تاقواتش دونا إكوارتا إبوتين بوشتول إجعال ديلا تون قوان ها شوات دوش شوقت هذا لنا ويدونا أرز تلك ديلنا يوقست ورد خلر دونا إزام جين ياتشون دال مقلا دونا دال إعي بيركتي يقول دير يسول قص حميل وإنشنا وين مخا ارتياح اللي مارخي إيت دوي دونا ديسخانا يور تاق قص حوا يشيوتشو موكشليتsa كيف تصغريتsa شا ول شو ويدع دي شاني دون ديلك ديح شاني نستيشك الله ديل ويبعن شلون ليل واشتيش دونا دالوق بعن خواتنا ويدايم مرش بوليل دالت يحي بيركتي يقول الله أكبر الله أكبر. أهلا يسعد زينب اسأل تروي قشاية Я буду очень, наверное, как Сайдамин сказал, короткая, но говорю долго. Поэтому, наверное, буду немножко это. Я хочу сказать, что это очень важный день, это очень знаменательный день для нас всех, для тех даже, кто сейчас в Украине воюет за свободу. Этот день, наверное, мы, женщины, которые здесь присутствуют, Азман, Таита, Фатима, мы о нем мечтали. Конечно, это не решающий день. Конечно, это еще надо к этому идти долго, чтобы был трибунал над преступниками, российскими преступниками, военными, которые совершали преступления в Чечне. Я вам скажу одно, что хотя было очень трудно нам в то время
20-25 лет, 30 лет назад доказывать, что мы хотим просто свободы, что мы хотим просто независимости. Ничего сверхъестественно нам было очень трудно. Нам было трудно, и нашим ребятам воевать в Чечне тоже было трудно. Они просто воевали с голыми руками, с одним автоматом, с одним танком. Я как помню, 2 танка бегала по Чечне. Я вот как помню, не знаю, я много не видела, хотя мы не выходили из Чечни. И это было очень тяжелое время. И это было очень сложное время, когда наши ребята просто погибали, потому что у них не было сопротивления, не было оружия, не с чем было бороться. Но, тем не менее, вы знаете все, мир доказал, что маленькая Чечня выиграла войну в 150 миллионной России. Выиграла войну. То, что мы не удержали этот мир, это уже другое дело. Но хочу сказать, что как бы там ни было трудно, мы старались, потому что мы женщины. Я никогда не брала оружие в руки. Но я взяла... Мое оружие это была камера. Мое оружие это был фотоаппарат. И также я хочу сказать о своих женщинах, которые здесь присутствуют. Мы поняли, что нам другого не дано. Мы должны снимать. А почему? Когда мы стояли, вот даже с Хазмана, она сегодня здесь присутствует, мы стояли на границе, когда бежали из Самашек люди, и когда нам говорили руками, они показывали, что с ними происходило, которые живые уходили оттуда, которые говорили, что как они закапывали родственников, как они бросали, как взрывали, как убивали. Это все очень долго говорить, это не сегодня здесь это говорить. И я поняла тогда, стоя там, и думала, что же сделать, ну что я могу, потому что для меня война это был такой, и как для всех чеченцев, это был большой удар. Но так как я родилась в депортации, так как я выросла в депортации, так как я слышала, как тихо шепотом мои родители говорили о Хайбах, потому что я родом из Хайбах, говорили о убийствах, о умерших там своих родственников. Я даже однажды вышла, маленьким ребенком вышла и сказала, что вы знаете, мои родители, по-моему, с ума сошли. Моим русским, там, немецким, кто был тогда моими друзьями, сказала. Я говорю, по-моему, они с ума сошли. С ума сошли, потому что я думала, что это нас тогда в Хайбах убивали немцы. Я думала, что это я не знала, что это НКВД. Но когда уже выросши, когда стала познавать, что произошло с нами, это было уже позже. Поэтому я думала, чтобы, когда мы стояли именно на границе между Ингушетией и Самашкой, в тот день, когда бомбили Самашки, 7 апреля, как сейчас помню, то я сказала, с нами была еще Надя Чайкова, которую позже убили в Самашках. С нами была еще, с Хазман, и мы стояли, и я думала, что же сделать, что делать. И я просто записывала, но я понимала, что это не даст ничего. Поэтому после этого мы начали снимать. Нашли камеру, начали так и так далее. Поэтому я хочу сказать, сегодня этот архив, он сегодня в Берне. И есть много доказательств. Мы это не показываем. Мы это не показываем, потому что, чтобы настал трибунал, чтобы был этот трибунал. И пока не будет международного трибунала, никогда мы не сможем быть свободными. Поэтому, что преступники должны наказаны быть за те содействия, которые они совершали в Чечне, в Ингушетии, в Грузии, в Азербайджане, и тем более сегодня, что они делают сегодня в Украине. Да, еще раз хочу сказать, тот архив, который сегодня хранится, не деньги хранятся, а хранится архив в швейцарских банках. Тот архив, который сегодня хранится, над ним работали 10 лет люди. Люди над этим архивом посидели. Но он есть. И слава Богу, и слава Аллаху, что мы сможем предоставить документацию тех преступлений российских военных, которые делали в Чечне. Я думаю, что этот день придет благодаря Дал Хаснабу, что у меня есть эти люди, эти братья, все вы
Я не хочу никого вас выделить. Хочу сказать, что все вы есть, вы неравнодушны, вы с нами. Да, могла. Вы и эту хопу. Зайнаб, сейчас предоставим слово нашему другу и брату Лачину с Азербайджана. Жанина Учкевич. Маршадова, всех вас приветствую, салам алейкум, Гагимарджос и шановна Украина. Я на разных языках приветствую, потому что немножко сарказмом хочу начинать. Вот, поскольку я всегда затрагиваю очень, не было у меня такого выступления или мероприятия, что я там о чеченской трагедии не говорил. И иногда спрашивают об азербайджанец, я отвечаю, я не азербайджанец, но тоже очень порядочный человек. Чеченский вопрос, чеченская трагедия, я сомневаюсь в искренности, честности, в достоинстве тех людей, которые проходят мимо этой трагедии. Как наш уважаемый Аксакал, мой премьер-министр, я гражданин Чеченской Республики Ичкерия, чем я горжусь. Он, как сказал, это после Второй мировой войны трагедия человечества. И каждый свободолюбящий человек обязан, где бы ни был бы, с любой трибуны, обязательно не затронут, поднимать свой голос протеста против мирового сообщества. Вот из-за этого голоса большинство международных мероприятий, форумы, не знаю, конференции, куда меня приглашают, второй раз уже все, я там попадаю в черный список, потому что я затрагиваю эти вопросы, которых обходится мимо. И теперь дело дошло до Европы. Как сказал наш герой всего Кавказа, всего мира Чохар Дудаев, мир молчит, что Чечня — это внутренние дела России. Придет день, оно скажет, что Европа — внутреннее дело России. И в связи с этим могу поздравить европейцев. Теперь Европа — враг у ворот. Путин — аллигатор. Путин — преступник. Путин не человек. Он какой-то, не знаю, какими словами можно его назвать. Можно не этическими, просто тут я не могу произнести эти слова. Да, в лучшем случае маньяк. И я, Чохар, я тебя очень прошу, подойди, пожалуйста, сюда. Вот сегодняшнюю предысторию я хочу рассказать. Этот флаг Чеченской Республики Ичкерия, она привезена из Грозного. Этот флаг прошел несколько пеших маршев. Вот в 2020 году наш Аксакал, мой непосредственно шеф нашей организации «Мир и права человека», и под его организацией я был ответственным по Швейцарии, мы провели пеший марш. Я почему говорю «мы», потому что мы сегодня здесь страдаем, потому что мы никогда «мы» не говорили. Каждый кавказец говорил «я». А мы должны говорить «мы». Я грузин. Я чеченец, я азербайджанец, я кавказец. У нас не должно быть мы этого мы не должны допускать, потому что, исходя из ошибок прошлого, новейшей нашей истории, мы не должны допускать в будущем такие подобные ошибки. Этот флаг, привезенный из Грозного, прошел несколько пеших маршев, и в конце этого марша, 6 сентября, День независимости моей Чеченской Республики Ичкерии, и с решением организационного комитета этот флаг выручили мне. Это для меня большая честь и в то же время очень большая ответственность. И тот же день господин Ахмед Закаев меня наградил от имени правительства Чеченской Республики Ичкерия. Это тоже для меня большая честь. И я этот флаг храню на самом почетном месте своего дома. Как сказал Мартин Лютер Кинг, у меня есть мечта, I have a dream. У меня есть мечта, и я в этом абсолютно убежден, что эти процессы начались, поскольку в Украине весь мир увидел истинное лицо русского мира.
Мы их давно знаем, мы кавказцы давно знаем, через наши танки прошли, нас убили, нас расчленили. Наконец-то мир понял, что за зверь это Раша, как их на английском назвать. У меня есть мечта в один прекрасный день в Грозном мы добьемся деоккупации Чеченской Республики Ичкерии. И первой нашей же поездки со всеми делегацией, со всем правительством во главе Ахмед Закаева, Саидим Ибрагимов, Алим Паша и всех наших братьев. И я тогда, как, не знаю, мы туда на чем поедем? На поезде, на танке, на самолете, на истребителе, это один Аллах знает. Маршем поедем. Я, как только переступлю границу Чеченской Республики, с огромной гордостью, может, так у меня слезы будут, я подниму этот флаг и пойду в самых первых рядах с моими братьями-чеченцами. Слава Ичкерии, слава нашим героическим чеченским братьям. Знайте, что я вас очень люблю. И знайте, что в Берне, Швейцария, Берн, у вас есть брат, ичкериец, азербайджанец, кавказец. И всегда я готов оказать всяческие содействия по нашим общим больным вопросам. И в самом конце я хочу пожелать удачи в бою нашим братьям-украинцам. И, иншаллах, конец Кремля наступит, как сказал великий Джохар Дудаев, с Украиной. Слава Украине, слава Ичкерии, слава Кавказу. Огромное спасибо за внимание. Очень большое спасибо. Сейчас предоставим слово нашему украинскому брату Денису. Он тоже подготовлен, есть доклад. Добрый день, братья, сестры. Очень тяжело говорить, поскольку мы все собрались здесь не от хорошей жизни. Мы все бежали от того горя, которое приносило и приносит нам сейчас путинская Россия. Беда пришла и к вам, потом она пришла в Грузию, Азербайджан, Казахстан. Теперь она дошла и до Украины. Никто не ожидал этой войны, никто не верил в то, что может произойти такое горе в Европе. И очень просто возмущается все население, вся страна, Украина. За что? За что такая несправедливость, за что такая агрессия? Что могло послужить такой ненависти россиян к свободным, миролюбивым народам? Сотни детей, тысячи мирных людей вынуждены были бежать, как когда-то бежало от войны, от горя, от смерти населения Республики Ичкерия. Я очень надеюсь, что Россия заберет свои войска, освободит мир от своего присутствия. Спасибо. Слава Украине! Героям слава! Да, усоствует. Я хочу приветствовать вас на чеченском языке. Марш дольше. Это означает приходите свободно. А свобода, она очень дорого стоит. Поэтому сейчас мы видим кровавый след Российской империи, который от перехода царской империи, потом социалистической империи, сейчас демократическим лицом, весь кровавый. Где он проходит, там простираются реки крови. Сейчас многие думают, что война в Чечне началась только две этапа. Мы 475 лет воюем и по сегодняшний день. Сейчас
каждые 10, 20, 30 лет с перерывами мы боремся за свою свободу. А Украина была свободной, была великой державой, которая породила своего убийца, Российскую империю. Почему? Потому что Старая Русь начиналась с Киева. Все сыновья Ярослава Мудрого князьями становились на территории России. Эти люди, которые сейчас называют себя россиянами, я хочу оскорбить, но они сами этого достигли до такого пика, чтобы их называли, но не людьми, а просто бывает привидения. Они из всех варяг, там, наемных войск объединили и когда-то объявили себя россиянами. Нет такого народа, не было. Это придумано, искусственно созданные палачи со всего мира, объединившись и провозгласили себя Россией. А с этого момента, и как монголы-татаре были намного империи человечнее, чем эти, и налоги брали меньше, чем эти. Они ненасытные. Смотрите, Россия какая большая. 1/7 часть земного шара. Они, живя на таком богатом мире, полезными ископаемыми и владеют морями, океанами, они ненасытные. Дай им откусить палец, они откусят руку. Руку откусить дадите, до плеча дайте. Сегодня Украина, это хотя, к сожалению, приняла от нас эстафету против России. Россия незвано зашла на их территорию, хотят сейчас аннексировать Украину. Вы, если смотрите новости, они там сейчас Лавров говорит такое дело. Если мы сейчас разберемся с Украиной, мы начнем денационализацию Дагестана, Чечни и кавказских народов, которые этнически тысячелетиями своими обычаями, традициями, как и украинцы, проживают на своем исконном земле. Это исторически доказано. Поэтому сегодня, объединившись вместе, мы можем достигнуть цели наших отцов и дедов. Быть свободными мы заслужили. Мы положили на алтарь этой свободы очень много крови. Поэтому сейчас боль Украины – это боль всего Кавказа и Чечни. Поэтому сейчас, вы, если помните, Путин перед этой операцией объявил: ничего, Европа, я только до Одера дойду. Значит, и Польша, и это хочет. Если сейчас Украина не выстоит, они зайдут и в Польшу, и зная это, сейчас Запад зашевелилась и помогает Польше, это хорошо. А мы против России боролись, как в каменном веке мы с этим примитивными оружиями боролись. Самое крупное оружие – это гранатомет, противотанковая граната и лимон. А те ребята, которые привозили, рискуя жизнью из Грузии и Азербайджана, нам Шмель и Муха, это была для нас как будто атомная бомба против России. Но и с этим мы боролись. Сейчас, говорят, Украина очень идентично то, что происходило в нашей Чечне, точно такой же вариант. Это геноцида. Они ненавидят человеческий образ. Если он человек с достоинством, они ненавидят. Они любят рабов, которые сейчас находятся. Это 5-я колонна.
который Кадыров и его своры, которые находятся, это не лицо чеченцев, это пятно на нашей теле, черное пятно. Это сойдет со временем. И с Украины тоже сойдет это пятно. Сколько депутатов обнаружили свое двуеличие, сколько олигархов ушли из Украины с мешками, деньгами. Когда их народ, и дети плачут, голодают, умирают. Вот всегда во всем мире всегда находится народ, который может противостоять этой злодеи. Мы с вами, я уверен, что Украина победит. Это уже видно. И зная и видя, что украинцы не сдадутся, Запад зашевелился. Почему? Потому что они уже разделили вот этот Россию на 9 частей. Они огласить его боялись. Сейчас они официально говорят, дату даже предсказывают, когда это исчезнет с лица земли, это позорное пятно человечества. И наконец-то человечество приобретет свое желаемое и достигнет своей цели, и мы будем свободны. Слава Украине, слава героям! Ичкерия и Украина была и будет, как бы это ни было, ненавистно России и им подобным сволочам. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар. Да, салам. Сейчас предоставим слово Денису, Амстердам. Денис, пошел. Артем. Ага, текст я. Артем, резюме. Артем из Роттердама. Ну, неважно. Еще свет солнца не погас для нашего народа. Отцом всегда нам был Кавказ, а матерью свобода. Салам маршал Душук, Массера, со Эрсин Матах Вистхербу. Буду говорить по-русски. Значит, я хотел сказать несколько вещей. Во-первых, по самому факту того, ради чего мы сегодня собрались здесь, рядом с зданием Международного уголовного суда. Это уже не в первый раз, когда мы собираемся под эгидой организации, которую возглавляет уважаемый Саид Эмин Ибрагимов. Это было также в Страсбурге, и здесь, и в других местах, когда мы пытаемся добиться справедливости. Что, в общем-то, мы просим, что мы требуем? Мы не требуем ничего особенного. Мы хотим, чтобы преступления, которые были совершены, а весь мир знает, что эти преступления были совершены, чтобы они были справедливо расследованы. Мы не просим ничего особенного. Каждый человек имеет право на справедливый суд. Каждый человек. Не всегда бывает так, что суд выносит решение в его пользу. Это то, что вот сказал также и Саид Эмин. Но каждый человек имеет на это право. Я очень хочу, чтобы люди, которые заседают в этом здании, в здании Международного уголовного суда, чтобы они просто один раз закрыли глаза и представили себе 300 тысяч людей. 300 тысяч людей. По сути дела, это средней величины город, по крайней мере, вот в этой стране, в которой я живу. 300 тысяч людей. И вот один день все просыпаются, и все эти люди мертвы. И не просто мертвы, а самым жестоким образом убиты. И среди них находится также 42 тысячи детей. Дети, которые должны были жить, которые должны были ходить в школу, которые должны были вырасти, любить, создать семью и приносить счастье себе и другим людям. 42 тысячи маленьких солнышек, которые безвременно погасли, не по своей вине. И это преступление должно быть как минимум расследовано, и виновные должны понести наказание. Это первое. Показания и потом наказание. Второе, что я хотел бы сказать, я интересуюсь чеченским народом, чеченской культурой уже, наверное, более 4 лет, почти 5 лет.
Даллаху Хастам, хвала Всевышнему. Для меня большая честь быть рядом с этим народом и чем можно помогать ему. Вот, и я уже живу в Европе также несколько лет. И я хотел бы сказать, что я периодически участвую в различных мероприятиях, различных встречах, я знаю многих людей. К сожалению, часто бывает так, что не всегда есть единство между людьми, проживающими в чеченской диаспоре здесь, в Европе. Это очень жаль, поскольку диаспора очень большая, она насчитывает сотни тысяч людей. И это при том, что весь народ, наверное, 1,5 миллиона, я не знаю, сколько сейчас чеченцев живет во всем мире. Это, по сути дела, по отношению к народу, это огромная диаспора. И есть такая чеченская пословица «Барт боцу дёзелех беркет хирдац», что означает в семье, в которой нет согласия, не будет благосостояния, не будет успеха, скажем так, ну, благополучия, да. Вот, и мне бы очень хотелось увидеть в один день, что чеченцы, проживающие в Европе, объединятся вокруг ценностей своего народа, которые всегда есть. Это религия, это ислам, это адаты, это традиции многовековые. Объединяться вокруг своей идеи, и все будет хорошо, дал Мукалов, с помощью Всевышнего. Вот, и третье, что я хочу сказать сегодня, чтобы тоже не занимать много времени, это то, что вот примерно 3,5 года назад, осенью, это было 28 сентября 2018 года, когда я тоже стоял здесь, и был тоже митинг, тоже под руководством уважаемого Саида Мина Ибрагимова. Мы также стояли здесь, и, надо сказать, было меньше людей. То есть меня очень радует сегодня видеть намного больше людей здесь сегодня. И тогда я помню, что один человек сказал мне, что мало людей, потому что многие потеряли надежду. И если бы люди не потеряли надежду, то вся эта площадь была бы запружена так, что яблоку было бы негде упасть. И вот я хочу сказать, что надежда, как известно, умирает последней. Я хочу призвать всех людей, всех чеченцев и всех неравнодушных людей в Европе никогда не терять свою надежду. Вот я в том числе занимаюсь бегом, а также хожу в горы, занимаюсь альпинизмом. Вы, наверное, знаете, что это тяжелый труд. Иногда бывает такая ситуация, что просто, уже просто нет сил, но все равно надо идти вперед. И в конце концов, все будет хорошо. Дал Мукалах, иншаллах. И то же самое должно быть и здесь. Никогда не теряйте надежду. Дал Мукалаха, делан хönца, с Божьей помощью все будет хорошо. Дерик дикхерду. И в конце я хочу сказать несколько слов, которые знает каждый чеченец. Они относятся в основном к той трагедии. Они были сказаны после той трагедии, которая произошла в 1944 году. Iets dierdaad, dulhordaad, duturdaad, dita danya metikyaat, dal mokalacha, inshallah, tölorado. Дока баркала тида. Дагестан, где что, давай, да. Маш дойл масу. Сегодня мир потрясен военным вторжением России в Украину. И этой связи накладывает на агрессора все новые и новые санкции. За акт военной агрессии на одну из стран-участников ООН, Украину, и адские санкции только набирают обороты. С начала военной авантюры с 2014 года России на Украину, в результате которой России был аннексирован украинский Крым, Запад и Европа пытались уберечь россиян и их руководство от деструктивных действий, которые в итоге приведут Россию к неминуемому краху. В результате за попытку уберечь и вернуть Россию в рамках правового поля Америка и их европейские партнеры России были объявлены врагами.
угрожающими существованию России. Хотя на самом деле Америка и Европа с начала 1990-го спасли Россию от краха и голодной смерти, отрывая благотворительные пункты горячего питания и поставляя легендарные окорочка Буша. Несмотря на циничную неблагодарность России за неоценимую поддержку Запада и Европы, которые даже поступали с демократическими принципами, закрывая глаза на откровенный геноцид чеченцев русскими с 1994 и по сей день, Старый Свет до последнего тщетно пытались уберечь Россию от суицида и глобальной катастрофы. Я склонен полагать, что именно в связи с этим и был заморожен вопрос признания геноцида и военных преступлений в оккупированной России Ичкерии. Все эти 27 лет, чтобы не раздражать обезьяну с гранатой, то бишь Россию. Мы, молодая республика Ичкерия, ее граждане 1994 года были, по сути, при ближайшей катастрофе, но не были услышаны. Все эти 22 года нарушая все международные принципы и уставы ООН, которые Россия была обязана ревностно защищать. Путин пытался приспустить мировую политику до понятного и привычного ему дворового уровня. Сегодня, когда на фоне чудовищной военной агрессии на Украину все маски больного старика сброшены, и он признан миром террористом, Путина сливает в этот самый сортир, которым он грозился оболганным чеченцам в 2000 году, сбрасывая на их города и голову бомбы под всеобщее ликование россиян. Я свидетель тому, что весь мир долго и упорно пытался образумить Россию и россиян, уговаривая их и призывая к благоразумию. Но в результате человечество получило побелевшую безнаказанность и оторванную от реальности гадину, которая грозится всему миру войной. Ответственность за сложившуюся чудовищную ситуацию граждан России, которые взрастили это убожество, наделяя его высокими рейтингами за массовые убийства и за аннексии соседних территорий. Сегодня в Украине гибнут люди и разрушается инфраструктура города Украины. Призываем остановить военную агрессию России и призывать виновным в военном преступлении к ответу. Мы скорбим по погибшим украинцам вместе с вами. Ичкерия. Aslan değerli sahip. İşte vay. Başı Muhammed Sultan vada. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maşallah şadiş. Eski vakit Allah Teala başta boyloy. Din teh bakma teh tuğa doyloy. Eski vakit Allah Teala oşa diyezerdoş, oşa tiyeşerdoş, oşa değişdoş. Bakma hayır sıfat sadir doyloy. Dal moğla tola vaykiler sağa şey koyat. Ve alsam kılar bakah dalah dal moğla inşallah. Dedim meldola sama diyorlar. Tuğap sammış. Kaz bakma ya. Tanıyasta duay. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aleyküm selam. Değerli sahip. İza turpa lisfal turuve. Girmeler. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Весь мир убедился и воочию видит, кто до сих пор кричал «Держите вора». Вор кричал «Держите вора». И, конечно, будет очень обидно, досадно, если все мировое сообщество
кричит с ними вместе, держите врага. Дальнейшее. Конечно, мое искреннее соболезнование погибшим, погибающим в Украине до сих пор. И вечная память героям Украины. Желаю, и мы все желаем искренне победу Украины, свободу Ичкерии. Если до сих пор мир не понял, откуда идет зло, это зло придет к нему в дом. Это сегодняшний пример нам уже фактом показала, и история это все доказывается. Я помню, когда первые дни украинские журналисты меня брали интервью первые дни войны, 94-го. Я тогда с таким переживанием, владея не так хорошо русским языком, и тогда говорил, если мир молчит так равнодушно событиям Чечни, оно не останется безнаказанным. К сожалению, это наказание попадаются невинные народы. Очень обидно, очень досадно, очень душа рвется, сердце рвется от болезни, когда вот видишь вот эти фотографии. Я вижу вот своих земляков на фотографии, так? Я сразу представляю детей Украины. Я сразу представляю детей Грузии, остальных с горячих точек, где вот эти варвары, по-другому я назвать не могу, варвары высшей степени, чинят такое зло в этом мире. И мир равнодушно молчит. Ладно, чеченцы, все, кончились чеченцы. Но дальше что? Дальше кто? Украинцы. Украинцы кончились. Дальше кто? Если мы останемся так равнодушны, поодиночке уничтожать нас, оставим этого варвара, придет, она будет ползти методично, потихоньку входить в каждый дом. Это значит каждое государство. У России, у русских, у Путина, тем более мания величия, они не остановятся на Украине. 100%. Дело дойдет до непредсказуемого. Если вот этот мир и эти люди будут молчать. Власть имущие. Спасибо за внимание. Извините, эмоции переполняют. Много говорит дальше. Слава всему многострадальному народу Ичкерии, Украины, Грузии, всем. Слава Аллаху и победу, свободу всем темным народам. Аминь. إذا ويجب وشهادة من إيجاز قطع ليش تقطع Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бисмиллахиррахманиррахим. Это английский муата. Английский муата, вершка он. The shadow of peak war is looming in the east. Russian airstrikes all across the European eastern flank combined with nuclear threats are shaping up the frightening geopolitical reality. Reality that already smashed the lives of millions. Reality that nobody can deny or ignore. Reality that is knocking to your door. We can better understand what is happening today. How and why this even could happen. By tracking back the chain of events to the very origin. It is clear now that Russian-inflicted genocide of the Chechen people is proved to be the turning point for the whole post-Cold War Europe. It has started 27 years ago
as an attempt to suppress the will of Chechen people to have the independent state, and it still continues in different shapes and forms. Even Russian officials had to admit that it killed 300,000 of Chechens, about 1/3 of total population. The whole civil infrastructure has been deliberately destroyed, forcing thousands to seek asylum abroad. The victims of Russian atrocities has been labeled as extremists by Russian state propaganda just for resisting oppression, coordinated information warfare against resistance activities and political pressure toward European countries has often resulted in discriminatory deportation practice, multiplying social discord and eroding the liberal basis of Western societies, thus preparing the ground for next escalation. For this reason, the analysis of Russian barbaric war against Ichkeria, in particular destruction of Grozny, Johar is important. It is showing us how war crimes may cause indirect consequences. That is how migration as a political weapon has been invented. Same inhuman playbook has been later replied in other places. Multiple consecutive waves of Russian engineered migration has been used in a bid to shape a political landscape in Europe. That's why Russian military never have collateral damage, only deliberate destruction of civil infrastructure. Those freedom-loving Chechens who bravely decided to stay in Ichkeria are held hostage by Kadyrov occupation administration. And this is another important part of Russian hybrid warfare. Kadyrov in Ichkeria, Azad in Syria, Lukashenko in Belarus, as well as puppet warlords in eastern Ukraine, are just a Russian proxies that exist for one and only reason: for avoiding direct responsibility for operations, mass torture, and unfair killings, and way more. Сейчас дадим слово брату нашему из Украины Николаю. Николаю. Спасибо большое. Слава Украине. Героям слава! Хочу поприветствовать здесь всех, кто собрался. Это братья с Чечни, это братья с Украины. И наши народы увидели сущность, настоящее лицо Путина, который без никакого прискорбия делает с нашими детьми, с нашими родными, с нашими знакомыми. Умерло уже десятки тысяч людей. И не надо молчать, надо говорить. Едиными, надо быть вместе. Потому что наше молчание, что из этого изменится? Ничего. Молчать не надо, надо говорить, надо добиваться своего. Хватит смотреть, как умирают наши народы. Хватит смотреть, как Путин набивает свои карманы или обогащает себя вокруг тем, чем он хочет. Хватит. Я не хочу быть многословен, я благодарен чеченскому народу, украинскому народу, и я думаю, мы должны объединяться. Салам алейкум, слава Украине! Героям слава! Спасибо, Николай. Есть Ассаламу алейкум. Всех приветствую, кто сегодня сюда приехал. Акции. Я, правда, не мастер ораторского выступления публичного, но, тем не менее, я скажу чаяние своей души. Цель собрания проведения этой акции
и требования к международному суду и мировому сообществу предыдущие ораторы четко и ясно изложили и довели. Значит, мировое сообщество намного вещей закрывает глаза, замечали те преступные акции, которые Россия и преступный режим совершала и в Чеченской республике, и в далее в Грузии, и теперь где-то черед пришел в Украину. Безнаказанность, она порождает вседозволенность. Вот к этому тенденции мы приходим, что сегодня руководители России и российский народ, если сегодня они в России не проведут спецоперации по деоккупации, путинации, вот тогда, может быть, и остановится вот это зло, которое сейчас широким шагом идет в Европу. Значит, далее он говорит о тех вещах, которые здесь ораторы сказали. Тем не менее, пользуясь случаем, я сейчас хочу обратиться к своему чеченскому народу, который очень много страдает, и веками на них это страдание они переживают. Мы более судьбы оказались в Европе и в других странах, и наш народ разделен на две части. Часть живет в Чечне и часть живет в Европе. Так как я здесь в Европе занимаюсь миротворчеством, среди чеченского семей, чтобы не было непонимания, раздоры, ссоры и все прочее. Я сейчас хочу поэтому обратиться на чеченский язык, чеченскому народу. Ассаламу алейкум, хамсар вижуи, вижри. Вейца бериш خؤارنس بريش سواء خؤارنس هذا يسوع زمانة مسألة أو غير شلته برت بيعمل جوزر برت بيعمل شوي بوصل بيجش يجش قياش تلامش مسألة غير شلو هذا في الله ديل هذا في نية الله بيعمل ديله إحنا سواء غير خلق في ديخر دليل خير شيء تقدي عيون شو يغزم شوية شيء تقدي عيون شو حاول شوية أعبريش ما شركة قوة عارش وشش نعال شو مخيق عارش وشش دوتي يغزم شش خيق مش مبعارش يتساع أرع وسيتنيت شو بيش وين دي ستلتيح ويدو انت دائما شاع نوحشي شاع انت يلسن باش يرسي باتشو وين يزق نوحشي باش يزباش تانا نوحشي عادش تاع نوحشي خلق تاع وليش بسم دين تاع مسو ار وين يقي لما يقل نشيوخشي ويقع برس بو غيرشي ويخلق باش تاع مقاش ريت ويخلق انت ويعيخ دشقي ديش أنا أوكرانيا شو يشلون دي عسيا علىش بنا نوحشك أنت دق لازم بو دق عيش بو علىش ليش نوحشك أنت بو غدر شاهم دو أك نوحشي دون صنارة بخسي كعبيش سيجع بو وصعب ده وين يشكدو س حوز إتشدو أو حوز إتشر أس إتح بتشع دون خيس ولا صداخريح إتانا ويجوا دون ريز كتعبل يبتشع لير بولش بشون ده عجل كل المؤسس تكن تاعه يبتشع أول شيء سرسي يجوا دون خيسة مش خير بشون الدنيا دايرة خيسة مش حدا وشل وين مثلا قوش دو تاخنا دون وين عنديس للصديق سايز يسمع دوز قديت تو شراح سيل خانو تقدم أنت إبرياس يقاشلو أنت إبرياس استولي على عشول اللور بيرش هي خم بغير شلون أنت يشكر على دوسك على لا شلون وشي تل وين غالن شيرش يخش عشول دو أنت سري تلش إنجنيرش تحقيقي بيرش تق آخر هو مصر 10 ساعة يا قدنا شاس ألف وياسي شلون ويختار ريش دين ويقدر أنت بريستوف نيكش ويقدر ماخ دعوة خم وين أنت بين بات إعاد أو بيس بيش بات يسلطي عوي وين نوخش دو وين بصابش دو
ويتخنا دونت وي إيمان صدق يرديش دو ويوقع يلشل دونت حقلش دايقن وي مرش غير ديش دو وش قيت بخل ديش دو دقة وي قزع دونتي برت خلع وي دون ساعش خلع حرميد يزن خير الخيط صار مسونا أقولوني دونتي مجنرد السودية ويتان باش بالقيقم دونتي يشل تريفنيش صح دونتي ياكتشيش دو سنة ما دون سعين وصلنا عن سعداء الله دون اسمايدن على زنتي الله ويرتلش ادم قلدين وين دق دو دق وي بالين هنسا قلش دوي وين نخشي دون تبالين هنسا قلش دوي وين ديتس دل دون دي ويتصح دون خيبا باقين بل وين ناخ لا طبيخ دين بل شبي الناخ دق دقنا ويديقا دقنا وين يبعن واتين وي واش يقع دون حاضر شيخين دي دحش دون تيربال ما خلي وي دونتي بس هم انت عادة زين عودة ما خلي وي دونت سقيتش ما خلي وي دونتي وي ناخشي موخ مارشة بولش ديش بقوع يولش واخر مارشة دولش تالا يرسع داخل خيل وي نقصنا بس مسعتنا وقاح كي قادلوش ولشنا بس ليخر داخل دونتي اش متشان خيخ شان صدون شن سيوقي وطروشن اني اقدع بحشي من الوقت ما شنو بنبيوش باتشن ما شرس بيرزش بشون أتشق دانتي ويخلق حق الدلش كيتم بلش دنيا نقعد زكوانش دوش خلق عدل دانت علم دوش وصل دي دوش نعبو يش بالقلب احنا اس ناخي دانتي هذا إزال شوشيت أعيل شلدت أعطمش عبدا بيتنا بس ما شريخ يا خمس دانتي ناش خلق داني أوكرانيا عدايش دل بيرش إش بيرش دشون إذا عجلان إسرتش كدان إزداينش نخش بيرش دشون إزداينش بيلو إيش دانتي أرسي دان عيدين دان سير دانتي تم نويبو أولش دان سهم دانتي случайно ли во множество веков из-за бесчисленных косов Россия участвует во всех на этом свете чужих национальных катастроф. Вот где она появляется, где появляются шубалцы России, там всегда и войны, и беды, и смерти, и где-то народоубийство. Дала Осбаль, дала Цали, дала Тиаберт Киойлон. Слава всем героям Донты. Дал Масати Тидах Киойлон Донты. Аллах амин. Мухаммад Деврес. Deus, isso foi tudo bom. Ana Guerrano, снова пришлось сказать, у нас Аминат Гериханова, и у нас таких пострадавших женщин очень много. Они сейчас в сирийских тюрьмах. Каким-то чудом они смогли убежать отсюда, прийти в Молдову. Сейчас хотят ее выдать к российским террористам. Мы знаем, как они обходятся с такими истинными девушками, которые истинно верят в своего Творца и поклоняется только ему. И она ни в чем не виновата, то, что с сыном, она, если ее выдадут, это будет катастрофа для тех, кто еще ожидает свою участь в Сирии и в Ираке. Эти люди были с обманом, преждевременно с агитацией со всего Европы и со всего света заманили их туда. Потом сделали так, что они порвали свои паспорта, чтобы они не имели обратного дороги. Это было терроризм с исламским лицом. Ислам — это очень добросовестная религия. Она не требует чрезмерных жертв. Она только защищается и защищалась. Вот эти наши сестры, наши матеря сегодня страдают от этого. Сейчас то перешли в Турцию, они нашли приют, и там они учатся. А есть те, которые еще держат в тюрьмах, страдают, рука, дети. Мы должны не забывать о тех, кто в тюрьмах. Эти женщины
наша боль. И сегодня мы должны со всех массовых информациях кричать, чтобы это молдаванское правительство не выдало палачам нашу сестру Аминат Гираханову, чтобы весь мир об этом слышал. Поэтому мы просим каждого сочувствующего, кто пережил эти страдания, эти несправедливые передачи наших. Это в Украине бывало наших, которые добровольцев отдавали, пытали сейчас Джахара Дудаева, командира, пытали, прямо издеваясь. Но правда торжествовала, он сейчас воюет за Украину. Так что это наша боль. Всем блогерам, всем, кто это слышит, стремитесь помочь этой девушке со своим сыном. Это наша просьба от правительства и от всех наших людей, от нашего народа. Спасибо вам. И всегда мы будем вместе, тогда наша победа близка. Слава Украине, слава героям. Слава Ичкерии вечно. Я сегодня скажу об этом случае, когда молодая женщина была арестована, и румынские власти пытаются передать ее российским преступникам. Россия совершила столько преступлений, что еще одно преступление – это уже слишком. Вот я сегодня хочу сказать, чтобы близкий родственник Гирахановой очень коротко сказал, в чем возникла такая проблема, а потом я добавлю к этому. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Эта девушка находится сейчас в Румынии, в городе Сичава. Ее обвиняют в том, что она террористка, в том, что она не сделала. Она в 2016 году поехала в Украину, сбежав от этих оккупантов. И она все это время проживала в Украине. Это подтверждает Служба безопасности Украины. И в 2002 и 2022 году она приехала, хотела поехать в Европу, и на границе Румынии ее остановили по делу терроризма. И сейчас, 18 апреля, у нее был суд, на котором ее хотят сейчас отправить в Россию. И сейчас, 19 числа, у нее проходил интервью с миграционной службой, больше 9 часов, на котором представитель миграционной службы не смог дать ответ или намекнуть, как это будет дальше продолжаться. В своем интервью там он сказал, ему нужно 30 дней, чтобы рассмотреть это дело, узнать о ней. И сейчас в ее деле интересуются и помогают ей УВКБ ООН, румынская ЦНРР, тоже по правам человека. И она в суде дала иск на вышестоящий суд. Она
сейчас хочет обжаловать в понедельник, 25 числа, по-моему. У нее будет интервью с ООН, ОВКБ ООН и с ЦНРР по правам человека. И, в принципе, это все. Призываем вас помочь, чем вы можете. И в Румынию не столько беженцев приходит. И они не так в курсе, как в других странах. И этот человек, который брал у нее интервью с миграционной службы, не был информирован. И если возможно, перевести на английский язык, если кто знает на румынский, знакомые, чтобы они могли рассмотреть ее дело. Помогите, чем вы можете. Спасибо вам большое. Я благодарю предыдущего выступающего. И сегодня хочу обратить ваше внимание, что это не просто так. Это, если некоторые подумают, то это проблема, беда одного человека, это неправда. Это проблема всего чеченского народа. Вместо Герихановой там может оказаться кто угодно, любой человек. Если румынские власти сегодня позволяют себе, исходя из каких-то соображений того, чтобы каким-то образом удовлетворить Россию, и пытается передать, вернее сказать, женщину с ребенком, значит, в руки преступной России, мы задаемся вопросом, неужели эти власти не понимают, что они выдают этого человека на смерть? Совершенно безвинного человека пытаются передать на смерть. Какое это бездушие, бесчеловечно невиновного человека передать на убийство. Но это, естественно, характеризует и Россию, и отдельно тех людей, которые сегодня пытаются это сделать, характеризует как бездушных преступников. Я сегодня призываю всех нас, когда случаются такие вещи, не оставайтесь равнодушными, потому что это проблема всех наших людей. Сегодня терроризм, чеченский так называемый терроризм, еще не закончился в понятиях России. Россия готовит новые преступные действия. И если мы будем равнодушны, особенно чеченцы, которые пострадали от русизма, если мы будем бездушно наблюдать за тем, как людей выдают, убивают, и через некоторое время говорить о том, что вот там это случилось, то есть постфактум будем об этом говорить, то они будут, насмехаясь над нами, повторять такие преступления. Мы этого не допустим. Повторите за мной все. Мы этого не допустим. Мы этого не допустим. Мы этого не допустим. Мы этого не допустим. Я призываю всех встать сегодня. Я буду заниматься этим делом. Я юрист-международник. Здесь, наверное, есть те люди, которым я помогал, и не буду об этом говорить, но я помогал и буду помогать любому человеку, которому незаконно предъявляют какие-то уголовные преступления. Мы будем помогать и будем драться за это до последнего. Я не кровожадный абсолютно
в войне не участвовал, но я всегда занимался защитой прав человека, и пусть кто-то не думает, что это легко, мы будем бороться всеми доступными юридическими силами. Да, Алмува, мы добьемся освобождения Герихановой. Добьемся? Иншаллах. Да, Алмува. Сейчас предоставим слово нашему гостю, гражданину Ичкерию Андрею Корчику. Андрей. Спасибо. Спасибо, братья, что нам с Инной предоставили возможность стать в ваши ряды. Не для того же, чтобы... Мы это понимаем как необходимость продолжать борьбу, и теперь мы с полным правом чувствуем себя чеченцами. Спасибо председателю правительства Ахмеду Закаеву и всему правительству, и всему народу. Я хотел сказать очень коротко. Сейчас, и это, конечно, обращено не к чеченцам, потому что чеченцы прекрасно знают, что такое русские. Они знают, как президент Чечни Аслан Масхадов подписал мирный договор с Ельцином, с Борисом Ельцином. И какой это был обман. Поэтому я обращаюсь, да будь позволено мне, обращаюсь к нашим украинским друзьям и к европейскому сообществу. Верить русским, договариваться с русскими можно только тогда, когда каждый из русских принесет свое покаяние и прощение. Вот я, как человек, у которого есть еще по-прежнему российский паспорт, говорю: простите нас, украинцы, простите нас, чеченцы, и простите все остальные народы Кавказа, азербайджанцы, грузины, и всем, кому Россия принесла зло. Но не соглашайтесь ни на какие переговоры с Россией. Россия должна быть обезврежена, и только после этого могут быть разговоры с русскими. Иншаллах. Андрей, Инна, конечно, вы просто проявляете очередной раз свое благородство. И, конечно же, вы не должны ни извиняться, ни просить прощения ни у кого, ни у чеченцев, ни у азербайджанцев, ни у ингушей. Вы не причастны к тому злу, которое совершили от имени русского народа российское правительство и их приспешники. Да, но это было сделано с молчаливого согласия так называемого этого самого российского общества. Но вы никогда не были в числе тех, кто поддерживал военные преступления, где бы они ни происходили. И сегодня, именно благодаря вам и той работе, которую вы делаете, мир во многом узнал о том, что происходило в Чечне. Когда об этом говорили сами чеченцы, чеченцам, как к стороне конфликта, относятся, скажем так, не совсем, может быть, доверительно, потому что мы заинтересованная сторона, и мы можем быть не всегда объективными тем или другим событиям. Но когда это говорят русские, люди, которые видели и знают, что произошло, и абсолютно ни в чем другом, кроме как чувства справедливости, ничего больше не движет, вот это принимается. И вот это правда слышат. И вот она способна и разбудить, и вызвать положительную реакцию. Именно об этом мы говорили с покойной Анной Политковской, когда она была еще жива и освещала эти события. Буквально за несколько недель до ее убийства мы встретились с ней в Англии, и я предложил ей остаться, что уже было понятно, что ей небезопасно находиться там. Потому что она находилась уже на острие вот этих всех событий, потому что там решался вопрос. Или же
Россия уйдет во мглу, вот тогда мы говорили, что да, Чечня движется, может быть, семимильными шагами и радикализуется, а Россия идет к фашизму. Мы это говорили еще в те годы. Но этому, к сожалению, тогда нас никто не услышал. Но слава Всевышнему, что сегодня вас слышат, Инна, Андрей. Спасибо вам большое. Спасибо вам и огромная благодарность вам и от имени всех чеченцев, кого я знаю, с кем я общаюсь. Они искренне вам благодарны за ту работу, которую вы делаете. Еще раз спасибо вам. Всего доброго. Спасибо. Сейчас предоставим слово нашему украинскому брату Алексею. Ассаламу алейкум. Слава Украине. Героям слава. Меня зовут Алексей Плахтарь. Путин для меня стал террористом. Ну, я точнее осознал, что он террорист. Это, 2007 год где-то. И с тех пор у меня только крепнет это ощущение и мое утверждение в этом абсолютно. Я хочу обратиться ко всем украинцам, потому что сейчас то, что происходит, у всех это на глазах, все это видят. Но я хочу еще предостеречь от тех людей, которые выдают себя за друзей Украины. Это люди, которые запятнали себя в войне, в молчаливом согласии, в войне русско-чеченских войнах. То есть Ходорковский, который сейчас пускает слезу раскаяния и все прочее. Он себя хорошо чувствовал во время чеченской войны второй. И первой тоже русско-чеченских войн. Тот же самый Невзоров хорошо себя показал, сняв 2 помойных фильма, брав за это деньги у Кремля. Они себя вполне себе комфортно чувствовали, когда лилась кровь. И сейчас они из себя корчат каких-то там любителей больших, фанатов Украины. На самом деле это перевертыш. Это люди, которые запятнали себя в крови одного народа. Они не являются друзьями для Украины. Спасибо большое. Слава Украине! Героям слава! Может продолжить? Добрый день, дорогие друзья. Это независимый европейский проект НЭП. Вы, наверное, некоторые смотрели из вас наши программы. Мы часто говорим об Ичкерии и начали говорить задолго до войны в Украине. Я сама родилась в Грузии. Я наполовину украинка, мой дед из Винницы и похоронен в Грузии, в Тбилиси. И когда мне было 16 лет, я увидела, что такое русский солдатик с саперной лопаткой, который убивал девочек грузинских и пожилых женщин грузинских. С тех пор мне было все ясно. И потом, когда моего президента Зviada Gamsakhurdия свергли, это была Россия, и выдали это за гражданскую войну, до сих пор обманывая мировое сообщество, что это была гражданская война. А это был красавец Леонид Парфенов, который приехал и вальяжно рассказывал грузинскому населению, что вообще-то, знаете, грузины устали от Zviada Gamsakhurdия, и вот вам теперь вор в законе Джаба Юселяни. И с тех пор это вранье продолжается. И эту правду я пыталась каждому русскому встречному рассказать в своей жизни. Когда я была беженкой после войны в Грузии, я приехала в Петербург, я пыталась всем рассказать. Ни один человек, кроме Андрея Курочкина, меня не услышал и не понял, что это такое. Что такое русский солдат на чужой земле, что такое смерть от России. И на самом деле, когда вот 2 года подряд, почти каждый день мы пытались рассказать о трагедии чеченского народа русским либералам, вы знаете, я такое слышала от них в ответ, что правда лучше бы я не рождалась на свет. Да, минимум они говорят, что так им и надо, а максимум говорят, русские правозащитники столько сделали для чеченцев, что они должны быть нам благодарны. И вообще они сами во всем виноваты. Это то, что я слышала сама от русских либералов. Это страшно. И когда началась война, сейчас многие из них, конечно, строят из себя больших друзей Украины. Я очень хочу попросить
украинцев, я не знаю, имею ли я на это право, но, может быть, меня услышат, будьте очень осторожны вот с этими русскими либералами. Как они пришли вместе с Ельциным убивать, так они придут с новым президентом России убивать. Пусть они каждый покается, каждый скажет об Ичкерии, Грузии, Азербайджане, о ингушской трагедии. После этого я буду каждому из них, кто покается, верить. А без этого ни одному из них веры нет. Слава Ичкерии, слава Украине, слава Грузии. Сакартвелос Гаумарджос! Героям слава! Marş doğuşu mosu kuzmel ve ançunde rez hurşun. Tağana ve hoş fiyeter banya dal muğa. Kıtam çavalçı ve yok bir an bart iz payda bu ve dal. No ve международный уголовный суд шулуштул документ эрду версимата Dadıyorşur duas, aşsun biaht mobil hundelçe, o diyornoşka hizmet tot halka palatka ilana büyüsen dokşila yolşa cümlek şuma lazerla değişt качественно dikçedik yolşa değişturda tsundela şeyk değiştur dadıyorşur duas. So tiş dal mola aşlerin la doğurdu. Окон вывод ирем. Значит, резолюция митинга, протеста против безнаказанности и замалчивания преступлений, совершенных политическими и военными силами России против чеченского народа. На протяжении 400 лет Россия, независимо от смены власти, ведет перманентную войну против малочисленного чеченского народа, используя свои количественные и другие преимущества. Во все времена политические и военные силы России в основном преследовали цель покорить свободолюбивый чеченский народ и заставить служить своим интересам. Одержав победу в Кавказской войне 1817-1864 годов, которые, по разным данным, погибли от 45 до 60% чеченского населения, российским агрессорам удалось насильственно присоединить Чечению к России и отторгнуть большую часть чеченской территории. Виновными, в кавычках, в своих бесчеловечных преступлениях Россия объявила чеченский народ, у которого, как всегда, не было возможности доказать свою правду. Так же, как сегодня мы не имеем возможности доказать свою правду. После Октябрьской революции 1917 года и провозглашения советской власти по прихоти кровавого диктатора Сталина Чечения была включена в состав СССР как автономная республика без согласования с чеченским народом. Также по прихоти Сталина 23 февраля 1944 года весь чеченский народ был депортирован в Среднюю Азию, и ЧССР был ликвидирован. Во время этой депортации и 13 лет жизни на чужбине в бесчеловечных условиях снова погибли до 60% ни в чем не повинных чеченцев. Россия во все времена была и есть тюрьмой народа, где в основном действует закон силы, и прав всегда тот, у кого больше власти. С момента колонизации 1864 года чеченский народ никогда не смирился со своим зависимым от России захватчиков угнетенным положением после многочисленных освободительных войн
которых было пролито море крови, хотел мирными, законными средствами выйти из состава России, которая сама не живет нормально и не дает жить нормально другим народам. После распада СССР в 1991 году чеченский народ под наблюдением ОБСЕ, международных наблюдателей, не нарушая нормы и принципы международного права, выбрала президента, парламент и другие структуры власти, наглядно продемонстрировав единство власти и основной части чеченского народа. То есть все происходило законными средствами. Российские политические военные силы не смирилась с тем, что чеченский народ, свободолюбивый, освободился от российского рабства и задействовал в борьбе против свободы многострадального народа своих завербованных еще в советское время агентов влияния. Я имею в виду агентов влияния, это сегодняшние структуры власти, которые именно терроризируют свой же собственный народ. Когда и это не помогло, российские идеологи искусственно создали религиозное противостояние, в том числе и среди защитников Родины. Но жажда свободы чеченского народа преодолела коварство, подлость и силу кровожадных политических военных сил России. Почти безоружные по сравнению с вооруженными всеми современными видами оружия, авиации и другой техники, российской армии чеченский народ ценой огромных жертв одержал победу 6 августа 1996 года и вынудил российских агрессоров спешно покинуть разрушенную, но не покоренную ЧРИ. 12 мая 1997 года в Москве между вновь избранным президентом ЧРИ Масхадовым и президентом России Борисом Ельциным был заключен договор о мире и принципы взаимоотношений между Россией и ЧРИ. Этот договор предусматривал решение спорных вопросов мирными средствами. Исключительно мирным путем в соответствии с принципами и нормами международного права. Глава российского государства отметил, что он ставит точку в войне и противостоянии 400-летней давности между сторонами. Но этот договор с российской стороны оказался ложным и был ими разрушен. Оправдывая свои кровавые преступления лживыми заявлениями о борьбе с терроризмом и будучи уверены в том, что разоблачать агрессоров, которые запугали весь мир своим ядерным потенциалом, никто не станет. Кремль развязал новую агрессивную войну против чеченского народа осенью 1999 года, нанося бомбовые удары по мирным городам и селам, родильным домам, мечети, больницам, рынкам, убивая мирных людей, совершая огромное множество ужасных преступлений, российские политические военные силы открыто демонстрировали свою неуязвимость и слабость международного сообщества, которое с подачи России признало серьезное преступление внутренним делом России, усугубляя эти преступления чеченского народа, против чеченского народа. В результате такого бездушного отношения мирового сообщества к
многовековой трагедии чеченского народа российские многотысячные оккупационные войска и силы, дислоцированные на чеченской территории, и их покорные пособники, предавшие родину и интересы своего народа, продолжают совершать преступления против безнаказанности со стороны международного сообщества чеченского народа. Одним из многочисленных преступлений является то, что пророссийские чеченские власти путем применения надуманных обвинений, репрессий и угроз принуждают молодых чеченцев принимать участие в агрессивной войне России против Украины. Это попытка России изменить менталитет и мировоззрение чеченского народа и возвести чеченцев, которые ни в какие времена не были агрессивными, и ради кровавых агрессоров для привлечения их к своим новым провокациям. Никто из политиков, глав государств, высокие международные организации не обращает должного внимания на бесправное положение чеченского народа, находящегося под властью российских оккупантов, и не призывают не называют преступлениями ужасные преступления России и Путина индивидуально. Прикрывая своими пехотинцами и их помощи, кремлевские властители готовят новый сокрушительный удар против преднамеренного, обезличенного чеченского народа, который может стать окончательным решением чеченского вопроса, но ни в коем случае не станет никогда до Алмала. Первым признаком реализации такого плана является преднамеренное разделение еще недавно сплоченного чеченского народа, который благодаря своему единству одержал победу в войне 1994-1996 годов над российскими оккупантами. 30 июня 2014 года и 23 февраля 2018 года мы подали заявление в Международный уголовный суд с доказательствами кровавых преступлений политических и военных сил России во главе с Путиным. Но до сих пор расследование преступлений единственном в мире, имеющем такие полномочия судом, не возбуждено, что позволяет преступникам с позиции невиновных, в кавычках, совершать новые преступления. Очередным субъектом преступления уже стали Украина, которая такими же ухищренными методами, как во время двух агрессий против Чечни, Россия возлагает вину на своих за свои преступления. Это стало возможным по причине умалчивания преступлений России, совершенных и совершаемых против чеченского народа. Мы, организаторы и участники митинга 23 апреля 2022 года, представители чеченских, украинских и других диаспор, проживающих в разных странах Европы и мира, обращаемся к Международному уголовному суду, индивидуально к генеральному прокурору МУС, господину Каримхану, с призывом: на основании нашего заявления от 30 июня 2014 года и документов, поданных нами в МУС 23 февраля 2018 года, которые подтверждают преступления России, и статьи 15 Римского статута МУС, который дает генеральному прокурору право самостоятельно принимать решения, просим возбудить расследование преступлений, совершенных политическими и военными силами России во главе с Путиным против чеченского народа.
исходя из принципа proprio motu. Я хочу объяснить, что принцип proprio motu дает право генеральному прокурору самостоятельно решать вопрос возбуждения уголовного дела, если он считает, что тот или иной преступник на самом деле совершил преступление. Ответ на нашу резолюцию просим дать во время митинга 23 апреля 2002 года в удобное для вас с 14 до 17 часов время. Резолюция предварительно согласована с участниками митинга, с уважением организатора митинга Садамид Ибрагимов. Предложение принимать эту не чуть-чуть изменить. Здесь вот между 4 пунктом, 4 и 5 есть момент, когда ты приводишь с момента колонизации 1864 года. Чеченский народ никогда не смирился со своим зависимым от российских захватчиков угнетенным положением после многочисленных освободительных войн, в которых было пролито море крови, хотел мирными законными средствами вместо слова «выйти из состава России» написать здесь «восстановить свою государственность». И на этом поставить точку, а дальше уже, которая сама не живет нормально, не дает жить, ну это убрать. Просто вот вместо выйти из состава написать восстановить свою государственность, потому что мы не выходили из России. Это чуть-чуть по-другому было. Поэтому я предлагаю вот этот вариант. Шурездала. С этим вязуем? Аллах Акбар. Все, тогда это мы сейчас можем ручкой изменить. Мы сегодня пойдем к Международному уголовному суду, к дверям, если они нас пропустят. Но ни в коем случае не будем с ними спорить. Если они нас попросят им передать, мы им передам эти документы. И на этом сегодня закончим наш митинг. Но я надеюсь, что мы уйдем домой, но не забудем о том, что мы подали эти документы и будем и дальше настаивать на том, чтобы справедливость восторжествовала. Мы требуем только одного – справедливости, верховенства закона и права. Баркал. Лермина вастит ахиция. Цавая аркиевча и цвой резолюции телетчел вайшадеш реза долша из цег даил кар даил эц цег ибуал хил вал цеца дайса цвайлар хакё ичу куясана ицайтеми юирзан чултя пицаши дуаш эл цани те гулдела Хазданлерден işte sintiyamna daglatsan beşe istani hukmet ya Хазвай байрак шалай бан сурт да канун дир дарой масара варез дела дон дерес кул да дал тя бярка тион дал мели дулил масара хаяк долqa тaqits киях чук ясан ё дерш Eresel şurada şu hallar böyle evet der bir şey var diye yaklar sort ya şu sort da ya topoş Роза.
باوشی سامینو تن iş tatlı kuluyor çok fazla. Kazışın. Sambino tan iş cim hoş kız ağır tatlı kuluyor. İş tatlı boş ya. Я очень надеюсь, что наши нечечено говорящие меня простят. Если вы позволите, я хотел бы сказать несколько слов здесь собравшимся моим сородичам на чеченском языке. Это не потому, что я что-то скрываю от вас, но в полной мере выразить то, что я хотел бы сказать сегодня, я это могу сделать только на чеченском языке. Это для меня намного проще, и оно более приемлемо для тех, кто нас будет слушать. Сахам сар вежари, сахам сар махквай. Вайтагана рогиерч муряха, отверси почаку, дохин лирш, ома цадак дуэ. Sürekli хача дикадол да, ама вайцабол чвай вежашна, цан хадахеш, цан цунах цатам цагалита, сара оболден хадиш сам дуэн. Таган отсхалон га, отсхарцон га, отсвай махка бисан ивай нах бац ари, вай царой. Отсвайш мехка, отсмехки юдерза ду элла, да дот царой. И нах хилева إذا دال ويخ بين قهيتن دو دال وي أخت مخكخ تسقادت ويخ بين قهيتن بويس تسقح تغن ميل خارتس ولا تشيلا تسقح دول همون وي ميل جو ريز داتا أما أتسع وي ناخ خلال وتسع وي قام خلال تغن أتخلون كلا سويتنا إموخك دعتسخ ويتش أتمخكخ دعوه بيناخ لا ترى إذا دال وي قوما بين قهيتن بشمير أما إن شاء الله دال مولا ومتى هالشاشة بيتسأوله مش مصوصتك ويكتغن خواتشتو خاطر تسعدو ويهديدو أتصعبو جناغن ويهديدو أتصعبو جناغن أتصعديندو جزومش أتصعبو جناغن وإن شاء الله دال مولا أتصعبو جناغن ويخزق حور بوتسأ ويقام مش دال إن شاء الله دال مولا أصح قومنت أعزلهم دينش ناخنا وبيقم عوربو إيش نوخش بلا إيش غازق بلا إيش غلغة بلا ويقوم تشيرو يتسرو أما خدو ميلدو تسوش تضيع خليري تخصيع خليري بوش ويقوم يقي ماستغل غامية ونقع بوش بالقسم إز دبعة إلي يلبو بقو ياتشون إلي يرى ياتشون إن شاء الله دال مولا تنخ ستوش ولتك إذا Del și oil troi nisina sunt clamas din oile yezcho della wenahana we busal bodo we nudiestia wenahana we omana dagar dies dal bochchuman yanislush chak dollar dies chundela dal mola we noch part be bushun in noch pargat bahkata ana dunit ha gush tsagush sanah lilush ba'nish dushun خلتر الله يعدو أي بعنش ليردر ومسانة يعدو أم تغن سندوش متي ويقام إنس تغن سوزان حقدوش وهو غواش ليرش دوش همون ويبال بول دنيا دخايتر تعبوشان خايتر هو دنيا نعويك حق ويش لا ديوش بلا هو قومنت هو قدامك خلة هنت شكل بال بوتس ديل شنت دينشون بوخش إيوال قليل إيوال تانا وإشت بلدلرو إيوال قيش دنيا يقيت شرا دنيا قامش كذا إيوال يختوه وتعني بيخت باليشوش دات وتعني إيواز يعيشوش دات ويدي تاكيت دوخ دو ومسانا قيتا قيتش دوزة دوش دات سويل خنج دوخ أنا نخت سبيل خنور ويليش هو وينت أخيل دوش عازبنا وينت أدين دوش ظلمنا وي دوغلش داتسع ويهر ايديش داتسع ويه كندوح القسم لا تشباتسع ويل حلقه بوش تسمو تسع اهما دير داتشا تانا الدنيا نو جما جايتان وين ازا اوت اوكرانيا اي حلق اي شيء زر دوت توشراحه سيغا ايتوان بيلش هنا هو الدنيا نو ليركشتا ان عط ايروش هو شون دا يفرايشون عط وزوق ايالي جوخ كان ياتشون هنت اتشا اوكراين سخوايه هينستغن سنة لتكيش باتسلوش İçerlet kiç sağları o dünyanın sergaytır o skrim çüre çatro çakoş üş er buluş. Ama
Тан жлетер буйлах и че жлетшхиче дерги дуницан арцадella. Так вы сар масалин далош душан веш алеч доч холана веш кадоч холана веш qismana halqi веш телятsa ودورتا ونهدا الدنيا دوشن الدنيا يدق ناخ بوشن دق بچال شجن وين ايش دلا ونغدي دوش طبعا اوكرانيا قوال دوش حولخه وين منصبول طبعا جو ات بمبو يبول بات بات وات احت اون بول بات وات احت اي انا بات اما وي نص الدنيا حلقه دول اي انا وي طوان بنوي لتلت وي دارش دنوي Антан выріду, негасана вегер гоюш делаха, це годиніну шейндеш точ от згонаха, цада і вейн качі діз, вей оман качі та діз, вей это эдерзу нет бухи вейна цабух кеч полита пиз. Сундела вейта ана таман кеч нуждачну это адоч холана, машеря مخ قرغت باقة ويز أحا دال بوخش أورها مشرنز ويق أم باق اتخل أغوي إيولي وشي أريق أم خير دوشن نقع سنة ويبتشال كلا ويبتشال تغلا ويش وين لوشتوش كيبر أم خلو دنيا نيق ألارم بوش ويدعو داتشم إتغن لو يتأحل الحال لا ترى أقر كرش ديق أحا دق ويبتشال تغلا دوشن Россия почалкует, чон, вен чут он бочена, уграл сарт, он кайхушбек, ниш мухан кайх боцар, айдл, ве айдл кайх бocар он, ве айдл духцар дугваште, кунт яче, ве айдл боштол доше, ночна и мелч о мехал ду, мелч о безду, ха ве мастраш, ве айдл бо чумат ир ве дадойче, ве ха пелпахум, цан убдеше, цар духчен, ядош, хайбни бестед, сипти дверзи дадолой, цундела, веш почал колlar ya, ayık diyiştu, os почал kollar ya, öyle insani, veşt ayık uyuştu, os Allah dal ve mıhbardak bakil, vezgin Allah dal reis kultan kuzmel ve anolçana ve kuzada melleş boş ki giyor. Astana kuzar ki giyor xilleri isun ço megal dutan megal xiyata xiyatun taçı, hadakiya diyişler, dalolu diyişler şudu. Ama ta dikar duşunu tanariş derjene ditana karşım koçu عدالة إيشات تدلش دال بيحكوا بطرن هر أو إيش شنت إحنا بديتا سندل وقت شان خاديش تك وين خاديش تك هر وتسان خوش داق ديش تشون هر تسان خوش داق شيء بي برق دول بقو نيشات سر دل بقو ياتشون вот Allah дал диканс беком больше насана позднях кончал. Еще раз я хочу поблагодарить всех, кто пришел и принял участие в этой работе. И я уверен, что сегодняшняя акция и то, что мы сделали, это даст определенный толчок к тому, к чему мы стремимся. А стремимся мы к справедливости, к торжеству справедливости. И мы уверены в том, что сегодня мы очень близки к этой цели, иншаллах. Спасибо всем огромное. Сайтовин язык. Аркал Ахмад, Дересхул Ахмад, хаз вистхаларна эллага масана дагахата даму. Но тауна أنا باش أسا تقول حباك كم بول روز أو مسارة يكيا شو دلشون полиция свидетелей что إذا كم يعني شو عادي لنا حدا يختشون دال أي بيرت كيوروا دال وين نيت لويل وين خلا لويل دون لويل خدع والبا وفرحت وخليه شوشون خيره يشون شو مسو داخل شهر أحمد مالرا مسانا ديره زخول أصابنا كيجيسنا أنا ونداش استزناني تير خير أقطونه خوشتو كيجي شهر أو بولين بولا أو دعواش بولا بول دعول بول أحمد مباخر تلاقيش دادا ميشات نو وانا خلا تكون يخي تكون أحد عيتنا أنت بولا يعري بولا تكون خيرت تكون جو دزدو مسانا دير ريس خورشن ديت مديلش وقدا ببيش والبشن دالت أي بيرت كيول دير ريس خور مسانا مسير عدك يول دال ديك اوش نول. Хотел бы сказать именно здесь, потому что мы находимся здесь, рядом с зданием Гаагского военного трибунала, Международного уголовного суда. Я хочу специально обратиться на русском языке ко всем
и присутствующим здесь, и к тем, кто нас будет слушать по онлайн или по какой-то другой версии информационной. Да, сегодня чеченцев, которые находились более 20 лет под российской оккупацией, их привлекают к преступлениям, которые российская армия совершает в Украине. Это не их выбор. Я хочу, чтобы об этом знали и украинские наши друзья, и все, кто наблюдает за этим событием. Это не их выбор, это не их вина, это их беда. Потому что они все эти 20 с лишним лет оказались под этой пропагандой, и они выросли совершенно под чужими идеями и под чуждой им идеологией. И сегодня их используют в этой страшной, преступной войне против украинского народа. Но я хочу, чтобы они тоже знали, и родители их знали, которые выход всегда есть. Выход какой, в чем он? Если вас насильно отправляют туда, нужно подойти и решить вопрос на месте с украинцами и с теми чеченцами, которые там находятся. А в противном случае я хочу заверить всех, кто направляет туда, кто идет туда, кто насильно или не насильно, эти люди будут нести ответственность за то, что они там были. Потому что все, что происходит в Украине, это закончится только международным трибуналом. И все, кто участвовали на стороне России в этом конфликте, их будут преследовать. А относительно чеченцев, которых они туда направляют, российские спецслужбы заранее их списки передают. Чтобы никто не забыл, чтобы никто даже мимоходом никого не забыл. Потому что эти имена, которых они направляют туда, они будут проходить по этим военным преступлениям, которые совершают. И это очередной удар по чеченцам, по чеченскому народу. В войне они убивают украинцев, наносят им такой удар. А используя нашу молодежь и наш генофонд в этой преступной войне, это удар по чеченскому народу. Они одинаково, я еще раз говорю, не любили ни украинцев, ни чеченцев. И сегодня даже в этой ситуации они умеют и наносят удар обоим сторонам, и украинцам, и чеченцам. Просто все мы должны думать об этом и помнить об этом. И если мы можем каким-то образом повлиять на эту ситуацию, мы должны стараться и мы должны повлиять. И мы будем пытаться это делать, иншаллах, да, Аллах. Все, с этим я уже точно закончил на сегодня. Все. На этом тогда и с этим говорит, что уже можно закругляться. Сочах, теперь все Турпал отвечает дальше. Сон алло штег вай дозит ло штег худо. Цанах букай аршиек хол цагай чархилат салуш беш. إيش متصل كثير بلش ناخبونات وخاطر دينابا خرول خلاهم يا حيدخل خلاهم يا حيدخل سخلا حتسخل شي مكشتون شيدخل سخلا حتسخل شي مكشوش ابو فوز تقول تغنى ويغلت وضع إغاز كلا سير تيتوجن دونا سير غدش بلدونا بوخ بالبلنا خلا كير ميستقوشن إيه هون ألشة هون حيدخل خلايا حيوق لا صحاب تاكتيك يلا دوش دلا اي غوروي وهكلروي كيتي شو سون دلا طبعا اسمس خدونا وي برشل شينا يقدر دونا بالله برمج خروج ولا يندر بيو دونا بلتي رزقي وي برت جيتر حما وي برت جيتر زلم حبي تريزروي طبعا اس ازغو سواء مثلا تسعلك صح وقتها يسعى شنو أشوف إيش يسوونه لو تحنهم مدي أسوي يسوونه وفتلا مو شنا يشكروه بس حست ولا تبغون دمج في حاسون هذه قيودها هي جاتها عشان بيها وبشين جرامة أدم دوشة نو تغن هر بصل باخر هردون شاه و بلخ وغويلا وات وغوير وات ميكروفون خلاص ميكروفون يا خيت ديز شي داب واش دتا ديز نقع سن بقو شيك وقت تعتدالو اللي دون هردا
Явно, сон ажлил уоргдош цагет соиз кэч агорвели алдона покоша аллацы вэта вам пиша тэштяхи из наган тацара шиенду попая. Шиепо ячте. И что есть? Я Ларксон. Амин. Амин. Hastane de.